Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. Представляю вам угловой камин с шириной портала 75 сантиметров. Друзья, весь проект разработан лично мною. Проработана система дымоотведения, двойной зуб и также правильный разворот дымохода. Очень многие люди при сборке углового камина совершают ошибку в развороте именно дымохода, и в этом месте тяга прекращается. Я же это все проработал и изложил в данном проекте. Проект имеет три основных рабочих файла. Это порядовка, она пронумерована, и в порядовке изложена вся технология. Второй файл — это посчитано количество кирпичей и смеси. И третий файл — это 3D конструкция в программе SketchUp. SketchUp также идет в комплекте с проектом. Проект стоит 3500 рублей. Высылаю его на электронную почту. Все файлы вы скачиваете, распечатываете, устанавливаете SketchUp. И также идет дополнительно видеоинструкция по порядовке. То есть я вам в этом ролике рассказываю, как скачать проект, как его установить, как разархивировать, как запустить его, как посмотреть. Ну и также по порядовке расскажу тоже пару слов. Так что, друзья, пишите на почту, Viber, WhatsApp. Также есть у меня еще Instagram, не забывайте. В Инстаграме я тоже иногда выкладываю интересные маленькие ролики по 1 минуте. Так что я все время на связи. Проектов на всех хватит. Пишите, звоните. Я всегда с вами. Еще, друзья, есть у меня дополнительная услуга консультации. Значит, за один вопрос стоит 150 рублей. Но вы на него получаете полностью развернутый ответ. С моим сопровождением, с консультацией, потом, значит, видео, я вам ссылку даю на видео по теме вопроса, и также нарисую на фотографии, что вам надо сделать. Так что я на связи, пишите, звоните, всем желаю удачи, пока.